Доброго ранку зараз будемо говорити про тренінг, як стати блогером. У нас у студії Євгеній Фомін, керівник фундації прав людини та Андрій Флоренко, тренер, керівник організації Торбота. Доброго ранку Доброго ранку! Вже цими вихідними буде цей тренінг у нашому місті. Розкажіть про нього більш детально, тому що тема взагалі цікава. Правда, це не просто цікаво оказалось, це в рамках проекту для внутрішньоприміщених женщин. Піддержк наш піддержав Trust» в Румунії. И мы... Мы решили попробовать, а когда вот у нас прошла месяц назад Всеукраинская школа, когда мы получили на 24 места в тренинговой школе почти 270 заявок, я понял, что что-то мы стали на правильную тропу. Это действительно сейчас очень востребовано. И такое количество эм, эм, как бы заявлений о том, что мы... А когда в следующая школа, мы бы очень хотели бы по этому поучиться, это, скажем... Ну, в прямом смысле это отвечает логану нашей организации «Мы держим руку на пульсе». Это то, что сейчас людям очень интересно. Меня лично вдохновила история кировоградской, э -э кировоградской э -э области журналистка, которая, собственно, поехала в Польшу, случайно где-то научилась, как сделать блог. И сейчас она одна из самых, по-моему, в Светловодске, одна из самых востребованных э -э общественных деятелей на местном уровне. То есть, когда ты умеешь, то есть мы не учим, как писать, Such То есть мы предполагаем, что ты что-то пишешь. Uh -huh. Но вот как, как, как правильно это разместить в блок-режиме, в блок это Андрей и расскажет. Как это вот грамотно сделать видео на тилда и так дальше. Как это, есть какие-то вот такие особенности, которые, в принципе, тебя инструкции, ты следуешь им и становишься более понятным в онлайн-режиме. Хиба uh можно -huh. научиться за один-два урока, там, грубо говоря, одна-две зустречи Это есть система 24, не поверите, почти 24 часа. Я впервые за свою карьеру в 15 лет я занимаюсь общественной работой, ага. я впервые в жизни видел, когда люди не, не хотели идти на кофе-брейк. Они брали кофе. боже, як же люди и печенюшку не захотели Они хотели, они, они шли, брали печенюшки и, и, продал, и, продолжали. Да, и просили не прерываться в момент, когда просили, простите, сходить в туалетную комнату. Я, я, такого, не, такого включения в работу никогда еще не видел. То есть mm -hmm. это была действительно мега крутая школа. И я надеюсь, что вот как бы из, из этого проекта прольется некий свет для тех, кто считает что там это может быть какой-то элитарный потому что очень многих у блог, блогер ассоциируется вот по крайней мере есть некие вот модные девочки которые вот ну, не, не, некий какой-то элитарный мир откуда-то там из-за из-за из -за забора mm -hmm. на самом деле наши блоги они социально активные ты не знаю ты там занимаешься чем каким-то делом и об этом пишешь а, то есть там спро... а, а об этом можно писать, да, можно писать. Главное, чтобы ты писала от души, чтобы ты писала о том, что тебе действительно интересно. Тогда тебя будут читать. Угу. Mm -hmm. Ну, а в я знаю, насколько я знаю, на тому можно еще и непогано подзаработать на блогерстве. Ну, а, да, давайте <существует> расскажите, будь ласка, про перспективы. <существует> вот если я научилась, я стану профессиональным блогером. Что это мне даст? Фактически, когда вы научитесь писать, станете профессиональным блогером, хотел сказать, вы станете профессиональным журналистом, но это уже поздно. Безусловно, это... Уже поздно. Комплимент или наоборот? Конечно же. В том смысле, что уже все реализовано. Конечно То есть, безусловно, что всемирная сеть это бесконечный источник поиска, в том числе и монетизации. То есть мы получаем деньги как за рекламу, как за какие-то свои вещи, поэтому главное найти э, то, что нравится вам, то, что нравится людям, и, соответственно, это будет, безусловно, прямой путь к вашему, так да, в том числе и финансовому. Успеху. Ну, не сразу, надо просто сразу не, ну, быть, разумело, а, а, безусловно, быть, безусловно, треков. надо давать себе отчет, что все прекрасно понимаем, что если у тебя все зависит от количества твоих подписчиков. И, э, и эта группа, соответственно, определенных людей. Если ты пишешь про туризм, соответственно, тебя, наверное, читают те, кто путешествует, и так uh -huh. дальше. Все зависит от того, что ты пишешь, о чем ты пишешь, и вот эта монетизация будет связана непосредственно с той сферой, в котором ты профессионал. Ну, мы предполагаем, что блог все-таки какой-то узконаправленный, он в какой-то тематике, что-то конкретное, там кто-то э, готовит еду, кто-то и что что-то еще делает. Разные ну, те... ну, в рамки мы не загоняем. Да. Мы, а если по поводу этого тренинга более конкретно? Когда, насколько, где? Что? А, значит, дан, данный этап будет проходить у нас в Кративницком. Он начинается в субботу с 10 утра. Заканчиваем мы в воскресенье в 5 вечера. Проходить он будет. Спать будем, будем, да? Да, я тихо То есть, насчет того, что сказал Женя, это не... Это по ситуации. Каждый выбирает. прямо во время. Каждый выбирает для себя, что называется. Спальный мешок. Да, в Кировоградского пресс-клуба «Реформ» мы это будем проводить. Четверо больших сплачивает, как за. Все программы в рамках фонда прав человека всегда бесплатные, потому что деятельность оплачивается донором. Никаких взносов никогда, нигде мы никогда не просим. У нас не правительственная, не прибыльная организация. Главная для нас мотивация и главное условие участия в любых мероприятиях, в данном случае в рамках этого проекта, что люди хотят потом писать. Uh -huh. То есть, если ты молодец, ты такой классный, но ты просто хочешь прийти по -по посмотреть, а что там у вас, то, наверное, не к нам. Uh -huh. А если ты, ну, как бы выражи, выразишь желание дальше э, открыть свой блог или, по крайней мере, себя как-то проявить онлайн, пожалуйста. На тренинг только по могут может прийти? Uh -huh. Я так разве вы сами еще не Нет, не мы думаете? знаем, это, это как бы проект для внутренне перемещенных лиц. Угу. Однако я, не, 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 это не секрет, и я всегда это везде заявляю на всех общественных мероприятиях о том, что для меня, безусловно, этот аспект будет превалирующим. Но самый главный момент это желание писать и мотивация этого человека. Если ты коренной кировоградец или вот житель Кировоградской области, и ты хочешь писать, но ты, но ты не внутренне перемещенное лицо, приходи. Все понятно. Все понятно. Как отрезал. В субботу приходим в 10 утра начало. Да. И до пяти вечера воскресенья сидим и слушаем. Понятно? Ну, и не только сидим, там, только сидим, там, только там слушаем, да. они и, и делят на группы, они должны разработать свое видео. Это все буквально в онлайн-процессе. И, и теория и практика при сразу. А зачем, а, а зачем это просто теория? Это mm -hmm. можно поклацать в интернете и найти все эти рекомендации. В принципе, даже не, mm -hmm. не это не НАСА, э, mm -hmm. но э, с другой стороны, с, практический момент, то что я видел э, вот в работе девчонок, который это было только для... особенно я. А, да, Андрей, Андрей был в меньшинстве в этой группе. Я только иногда заходил в эту комнату. Андрей там был все время. Были 30 женщин с, с трех регионов Украины. Вот это... Где был я? А, а, я еще тот блогер. Ты был в эфире. Я, я еще тот блогер. блогер. Да. Угу. Понятно. Мне не знаю, как, как вам, Мария. В принципе, уже хочется. Надо приходить уже, надо и. Хочется, и ну, это правда такая сейчас популярная тема, и за цим майбутнее сто Ну, Потому что, ну, смотрите, во времена Аллы Пугачевой стать популярным было сложно, ну, да. потому что сколько людей должны были тебя утвердить. Так она блогерша? Например, я а. говорю. А сейчас, а сейчас благодаря интернету ты что-то там потанцуешь, где-то напишешь и, и что-то и ты сделаешь это уникальным шанс, что ты станешь популярным, гораздо проще, чем в те времена, когда кто-то где-то тебя утверждал. То mm -hmm. шановные, популярнее, ходить на тренинг, научиться, и мы будем следовать за вами, подписываться уже за вами. Спасибо. Дякома. Спасибо Спасибо. До скорых встреч, я думаю, надеюсь. Обязательно. Да. После клипа увидимся.